Всем привет! С утра вышел на рыбалку. Только вот рассвело. Еще даже рассветает. Солнца нету. Не видно пока, не показывается. Вот. Прикормил, сейчас кинул. Попробую на хищника пару раз кинуть. Вдруг ударит. Ну и буду ловить. Ну, ничего нету. Закидываю. Оп. Воробей, наверное, упал. Или какой-то другой вид птицы. Ну, до берега допрыгает. Я не знаю. А может и воробей. Ничего, не утонет уже. Угу. Малек гуляет. На хищника кидал. Ничего. Ну, я вообще-то не за хищником пришел. О, есть первое. О, хорошенькая. Ух, какая. Тихо ты. Так, ну, вот такая. О. Лещ, подлещик. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ты что ж так трясешься-то? Вот. Так что лещи подошли. О.
Вот уже побольше. Угу. Прикормил. Буду ждать. Наконец-то. А то скучно было. Сидишь тут. Пауза такая большая. Тишина. Ух ты! Ух ты какая! Вот это крупная. Тихо, тихо, тихо. Тихо. Блин. О, хорошая какая. Это вот вторая такая крупная. Так, уже, ну хоть поактивнее, поклевки есть. Похоже, со дна съели. Опа, что-то есть. Опа, опа, опа. Есть. Да не брызгайся. Бля, все убежать хотят.
Эх, убежала. Первая убежала. О. Куда ты? Куда ты? Фух. Поймал. Что-то с крючка начали выпрыгивать. Так. Ах, нету. Опа, что это такое? Лещ, что ли? Не, гибрид. Гибрид. Пацак. А еще и хороший. А, иди сюда. Тихо, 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 тихо. Фу, есть. Да, крупный. Блин. Ух ты. Вот такой. О, наконец-то. Дождался. Ух. Походу еще один был. Сошел. Подошли. Подошли. И тут плавают. Надо их не пугать. Ну то что ж такое? Вроде утопило. Оба! Еще один. Оп, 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 ты куда поплыл? Хотел уплыть. Не получилось. Да тоже хороший. Одной рукой не поднять. Вот какой.
вот второй. Ну, я думаю, минут 10 есть еще у меня. Так, ну, наверное, пару раз закину и все. Да что-то топит. Блин. О, плотва. Похоже, гибрид убежал. Плотва. Так, ну все, рыбалка закончилась. Вот у меня улов. Так, сейчас выпрыгнет. Там сколько? 3 плотвы хорошие. Ну и такие по мелочи. И вот 2 таких красивых попалось. Здоровые. Посидел бы еще, но надо собираться.